Плюсы и минусы работы дальнобойщиком в Европе. Из плюсов: хорошая зарплата от 1500 до 2500 евро в месяц, удобные условия труда и отдыха, современные автомобили, парк грузовиков постоянно обновляется, машинам не более 5 лет, качественные дороги и сервис. Из минусов: длительное отсутствие дома, необходимость владения языками, высокие цены и штрафы. А у вас есть опыт работы за границей? Делитесь своим мнением в комментариях.